Продовжуємо все по накатаній схемі, тобто спочатку короткий коментар матчу, а потім питання від журналістів, будь ласка. Ну, вийшло два різних тайми. Ми добре вивчали Карпати, і Карпати перед нашою грою іграла з Дніпром, і доволі таки дуже неплохий футбол вони не показували. Тобто, треба дати додовження Карпати. Карпати если мне не изменяет память, 7 игр не проигрывают. То есть добротная команда усилилась. То, что касается нас, у нас произошла ротация, у нас изменения в задней линии, и по ходу игры тоже были замены. Радует сегодня, у нас дебютировал в основном в составе Тарас Сакив, у нас дебютировал сегодня Олег Остапенко. Вообще в премьер-лиге. Я думаю, им это запомнится. Также у нас хорошее событие сегодня. Сергея Микушко, Динаржи. Первым таймом я, конечно, недоволен. Было много борьбы. Игра была непростая. Игра была вязкая. Карпаты большими силами тоже и оборонялась умно, тактически. сила Мы ожидали опасность от Матвиенко. Хорошо проводил последние игры. Сегодня мы его перекрыли. Значит, Саше Гладкому мы тоже, я думаю, защитники наши сегодня там и и Чижов, и потом Остапенко, я думаю, с ним справились, и как бы по обороне больших замечаний нет. Во втором тайме, на мой взгляд, было наше преимущество, и э, были и моменты, пошли удары. Э, все хорошо, кроме одного поставить точку, то есть забить мяч. Я думаю, что мы сегодня больше потеряли очко, потеряли два, чем приобрели, приобрели одну очку. Готов выслушать вопросы. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, с каждым матчем домашним все меньше и меньше вболевания. Например, мне особенно сама по себе игра не сподобалась. Мало цикавых комбинаций, мало цикавых. Для кого команда играет? Ну, это не есть... Проблема только для Полтавы, сейчас и уровень чемпионата, это то, что команда сейчас не в первой шестерке, я уверен, если бы мы были в первой шестерке, играли сейчас за Рио Динамо, болельщиков было бы, конечно, больше. Если вас интересует качество игры, я согласен с вами. Конечно, конечно, мы тоже хотим играть лучше, и мы будем лучше играть. Мы сейчас, у нас идет ротация, у нас сейчас тоже ставя в составе Сакева, я в какой-то степени и рисковал, но и после игры я еще раз понял, что я не ошибся. И э, эти ребята тоже показали свою роль, что на них можно рассчитываться, рассчитывать. Они не подвели. Мы будем тоже привлекать молодежь. Будем работать над улучшением качества игры. И когда пойдут победы, конечно, будет больше и болельщиков еще одно запитание. Тренер Супраники назвал этот футбол не эмоциональным, то есть, что футболисты выходили как на работу. Скажи, пожалуйста, когда будем играть в эмоциональный, красивый, комбинационный футбол? Было... Можно даже проиграть, но чтобы справедливо было видно, что гра... В чем причина, Ну, причина, я же говорю, у нас уровень чемпионата на сегодняшний день упал. Хотим мы ли этого или не хотим? Я могу себя в груди бить и говорить, что у нас классный футбол, это будет обман. Это, это действительно так. Ee, э, классные футболисты покинули чемпионат Украины, на которых проходили, которых проходили болельщики. Это и команда Днепра, и металлиста, и ряд других футболистов. И так же самое и Ворслы были, яркие футболисты, на которых ходили смотреть. Нравится нам или не нравится у нас на сегодня такой путь. И то, что вы говорите, я за, я поддерживаю вас, я... Не могу не согласиться с вами. Конечно же. Но вы поймите, есть обойма, есть направление, и мы будем его делать, идти по этому направлению. Направление сейчас, до конца чемпионата, определиться с теми ребятами, на кого мы можем рассчитывать. Это определиться с нашей молодежью, потому что работы тоже много. И в Ю-19, и в Дубле, и в детской школе, которые должны работать на первую команду. У нас появился Дарюк Кравченко. У нас появился сегодня Сакив Остапенко. У нас сегодня на замене сидел молодой парень 98 -го года. Пардон. 19-летний парень Луценко, который тоже проявляется за дубль. Мы будем привлекать, и чтобы они понимали, что все вот рядом. Не заключается жизнь только в дубле, и любой из них может попасть и проявить себя в первой команде. Это на сегодняшний день наша главная задача. Безусловно, наша команда нуждается в усилении, усилении, конкуренции. Безусловно, я не хочу никого, чтобы никого из ребят обидеть, в каждую линию мы нуждаемся по игроку каждую линию, для того, чтобы создать конкуренцию, для того, чтобы было и пару опытных футболистов, за которым бы тянулись и росли. И, безусловно, рассчитывать на своих ребят, которые у нас сейчас есть. То, что касается самого футбола, конечно, хочется ждем лучшего и большего. Ну, так сложилась сегодня на меня игра, потому что карпаты не рисковали, навязывали. Мы тоже играли осторожно в первом тайме, были на это причины, потому что мы тоже ряд изменений, мы не могли рисковать. При тому така ситуація. Ще одне запитання, стой, будь ласка, фінансовий стан команди, яка зараз ще виконує, виконує керівництво передняки зобов'язане особи обраховуючи те, що останнім часом в засобах масової інформації в інтернеті з'явилися повідомлення про можливий продаж, змуш, змуш примусовий продаж таких. Головного спонсора, як, крас. Тобто, може... Я не знаю, какие продажи, е, о каких продажах идет речь. Да-да, я понял, я понял. Но то, что касается команды, ситуация выравнивается. Со многими ребятами погашают задолженности. И... как мы и раньше говорили, то, что пройдет время и все закроется под ноль. То есть на сегодняшний день делаются не просто шаги, а делаются широкие шаги для выполнения своих обязательств клубом перед футболистами. во второй шестерке Воскла сыграла уже три матча, мы имеем три разных результата. Охарактеризуйте, пожалуйста, игру Воскла во втором этапе одним словом. Одним не могу. Это надо сидеть очень долго и рассказывать. Но вы поймите, ряд игр, при том, что мы проиграли, мы провели довольно-таки неплохо. Вспоминать это сейчас перечислять все игры. Шахтер, Олимпик, за исключением одного результата. Ну, вы поймите, если есть... Я именно второй этап имею в виду. Второй. Уже когда вторая шестерка. А, вторая шестерка. Я понял. Ну, Дома игра с Волынью. Вы же сами видели. Волынь, Зирка и сегодня Карпаты. Да, турнирная таблица. Мы по турнирной таблице выше. Я не хочу вспоминать прошлое, потому что это все история. Понимаете? Какая раньше у нас команда была и какая на сегодняшний день команда. У нас произошло много изменений. Это все история. Об этом даже и говорить не хочется. Нам надо смотреть сегодня и сегодня на завтра. Я напомню вам, если вы забыли, у нас происходит перезагрузка, перезагрузка в команде. У нас много э, молодых ребят появилось. У нас много тоже своих задач, планов, которые мы обсуждаем с руководителем, которых, о которых мы в ближайшее время, может быть, озвучим. И наша задача, качество ушло от игроков, не может улучшиться качество игры отдельные, э, нету целостности. То есть вот на протяжении 90 минут, чтобы команда ровно сыграла целостно, можно сказать, с Волынью, хотя тоже непростая игра и непростая команда. Остальные вот отрезками, зиркой тоже были моменты, были фрагментами, ничего. Но ошибки проводят к тому, что наши, это тоже опыт, это тоже работа это через это надо пройти отбить отбить шишки тем молодым футболистам мне как тренеру будучи в такой ситуации тоже нелегко и тоже надо отбить шишки и тоже видеть это и поймите я изнутри <coughs> не все там э, можно говорить на прессу вы меня поймете по каким причинам но э, изнутри оно все видно и все понятно э, поэтому э, у нас другого пути нет. И если сегодня там команда да, там сказать, что не было желания, было желание, но не хватало мастерства. Понимаете, это мастерство э, воспитывается с годами, с опытом, через игры, после нескольких там, десятков игр, либо же там молодежь какая-то одаренная, талантливая ребята. Но этому этому тоже нельзя, чтобы он прошел, его поставил, и он сразу там заиграл. Это кого-то мы ведем сейчас, с кем-то ведем переговоры, и кто-то, может быть, появится у нас. Не сегодня, там, через концу чемпионата. И над этим нам надо сейчас работать и смотреть в будущее. Ну и пинцунку пожалуйста, чужого, он э, в перерыве уже, я видел в первом тайме, он немножко держался за заднюю поверхность бедра. Э, были немножко его там удар, столкновения. И э, он в перерыве уже сказал, есть вопросы, чтобы мы были готовы к этому. Он попросил замену сам, и поэтому он правильно, он профессионал, он не мог играть травмирован. Э, был бы здоров, он бы, конечно, доиграл. Вы выпустили молодого, молодец, закрыл. А кто можно по-вашему уже рассказать, Володя на данный момент тренируется по, ну, вышел там на пробежку по индивидуальной работе с, с командой, он пока не работает. И доктор не, раз, доктор не то, что не разрешает, запрещает на сегодняшний день принимать, принимать участие в тренировочном процессе. Сейчас пройдут выходные, пройдут Пасхи. Могу кратко сказать, после Пасхи. Давайте подякуем за пресс Хорошо, всего доброго, с наступающим вас еще раз. Спасибо, всего доброго.